если пришли. И что я могу сказать? Я могу сказать об Ольге Валентиновне Железновой только добрые, хорошие слова. Потому что когда делался ремонт в нашей квартире, когда подбирались портьеры, красиво покрывало, я в этом совершенно ничего не понимаю. И что мне понравилось в Ольге Валентиновне, за что я ценю ее, за то, что прежде чем приступить к работе над нашей квартирой, она поговорила с нами, узнала о нас с мужем хорошо, раскусила наши характеры, понимаете? Очень легко работать тогда с профессионалом, когда он тебе подскажет, он чувствует, что ты хочешь. Поэтому шторы создавались, вот по ее взгляду, мне предлагались варианты, я только могла там по цвету подсказать, да? Я писала в спальню, какие я хочу шторы, какие я хочу покрывала. И мы заказывали ткани, даже на 2 раза заказала и показывала, мне, тебе нравится? Нравится. То есть это говорит о том, что работает команда профессионалов, которые быстро, своевременно, без накладок сделали нам такой прекрасный ремонт.